Теперь я хочу вам спеть песню, с которой я начинал свою работу. Творческими песнями. Знакомы давно, но не слышали ничего о любви. Или вы не пишете об этом? Если пишете, то исполните, пожалуйста. Пожалуйста. Вы знаете, я пишу о любви песни. Но дело в том, что, может быть, они не очень похожи на те песни, к которым вы привыкли. На песни о любви вот такого рода, как вроде «Ты там, ты не плачь, моя любимая». Кстати говоря, это дело в том, что эта мелодия абсолютно одна к одному украдена со старинной итальянской песни. Я думаю, что он не специально это сделал, но бывали такие случаи. Я даже писал об этом песни, песня «Плагиатор» у меня была. Когда люди присваивают себе чужие творческие произведения, бывает, что случайно.